Ну как вы? Поживаете? Ну, – А вот как на войне, вы знаете. У нас ну, же, да. же военное положение, мне как пенсионеру военкомат заставляет работать, знаете, каждый день какие-то приезжают ящики. Мы день работаем, трое суток дома. Ну, как бы, знаете, платят немножко до пенсии, мне как пенсионеру хорошо. А – сейчас... Ну, платят, чтобы на жизнь Что? Ну, говорю, платят, чтобы на жизнь просто все. Да, но ну сейчас весна подойдет, сейчас говорят, снова завезут нам американских этих, маленьких птенчиков гусят. Ага. Мы, а -а -а. мы же выращиваем вот это, американские специально цыпленок привозят, знаете, и мы... Я в деревне живу. Вы в дир... где живете, в деревне или где? В городе. В городе, а, то вы... Ведь... Ну, родители в деревню. Где? А родители в деревню. А, роди... а, то вы сельским хозяйством понимаете, что такое хозяйство, конечно, да? Конечно. А вы откуда? А я Украина, Карпатская область, районный центр Петонкевича, возле Белелуя. Ого. Да. А когда война закончится? Когда у вас в холодильнике куку жрать не будет. А, -а, -а понятно. Ну, вы, конечно, это не верите, но, но, это такое дело ваше. Лично. хотелось бы, чтобы кончилось, чтобы не было этого мурака, чтобы пацаны не гибли. Зачем это ну вообще? Что там ваш Зеленский не может сесть, поговорить с Владимиром ну, Владимировичем. По, понял. Я можно вопрос задам? Да. Как ты считаешь, почему Сталин не сел с Гитлером разговаривать? Ну потому что он очень. Ты тут не матерись, и шаг ты потный. Я ж не материюсь. Возле тебя жена. Ты какие-то члены ты называешь. Она сейчас, ну, не, дай бог, что-то лучше увидит не... и пойдет от тебя. Она уже. Привыкла, Привы. да, я понял. По ему или да. чужому? Я понял, да. Вы как бы постарше, я перед вами матом не буду ругаться. Ну хорошо, хорошо это самое главное. Да. Потому что что? Что, ну Гитлер что, хотел все и сразу? А скажи, можно вас, можно вас спросить? Можно. А вы можете назвать, какую территорию Гитлер, когда оккупировал территорию СССР на то время, присоединил к Германии, на территории Советского Союза? В Германии ага. присоединил. Блин, не могу так сказать. Сразу. Ну, например, не могу сказать. Гитлер захватил Крым. Угу. Присоединил ли он Крым к Германии? Ну, если... Ну, если как он... Ну, если он захватил, то значит он... Она уже ну, считается... Нет, ну, я правильно. Он присоединил ли Конституции Германии, присоединил ли Крым? Я не знаю. Не знаю. видишь, я тебе скажу, не присоединил. Он единственное, что получилось, на территории РФС, как бы создалась Локотская республика, если ты слышал, не? Слышал. А, ну это же граждане Российской Федерации. Это же территория Российской Федерации. Ну, типа угу. как Донецкий и Луганск. Как ты думаешь, правильно ли сделали местные жители Локотской республики, которые ну, сотворили и родили Луковскую республику во время войны? Правильно ли они сделали или нет? Блин, вы меня очень грузите. Я не пойму. Ну, нет, Наверное. ну смотри, не надо понимать, мы же не политики. Правильно ли сделали жители? жители СССР в прошлом, когда Гитлер захватил территорию РФСР, на территории РФСР сделали Луковскую республику. Правильно ли сделали или нет? Да. Правильно, да? Мне кажется, да. А, бра... Слушай, ну, как ты... ты, как ну, ты... А, стойте, стойте. Послушайте, пожалуйста. Я, ну если ну, ты так... сказал правильно, у меня вопросов нет. Тут все... И ЛНР, и, ДН... и ДНР тоже... Отдельные республики. Отдельные, да? Отдельные. Слушай, а вот скажи мне такое дело, я тебя на вопрос. Может ли такое случиться, вы, Российская Федерация, например, Воронежская область, Воронеж и Воронежская область, отсоединиться, сделать референдум и присоединиться к Китайской Народной Республике? Mm -hmm. Блин, даже не могу сказать. Наверное, нет. Я тоже думаю, у вас конституция это нет, это называется сепаратист. Если кто -то... Ладно, я понял, удачи вам. А ты уже идешь, да? А что, ты, что, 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 отмечаем? Опа, вот. на, Друзья. вот это Россия, вот Друзья. это Россия. Братишка. Да я какой тебе, я тебе, братишка, и шаг ты потный. Тамбовский волк тебе, братишка. Товарищ Насус. Вот, хорошо, давай, вот смотри, давай без маты, хорошо? Блин, если получится. Ну, постарайся. Я не обещаю. Ну, я постарайся, я без маты, вот смотри. Давай. Вот, вот, вот ты и сказал, что я нацист, правильно ты сказал? Да. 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 А что такое нацизм? Нацизм – это когда к нации какой-то относится очень плохо, пытаются ее истребить и… И т.д. и т.п. Вы же не любите вот, вот русских. хорошо, хорошо. Смотри, хорошо. Вы же я... не любите. Вы, вы же. Я я слышал от вас, что вы вы говорите. Я не люблю русских. Я хочу их истреблять. Я, хочу, я их ненавижу. И т.д. и т.п. Ага. Но, но, но это не нацизм. Это не нацизм. Я ж понял. Сказать? Я ж понял. Я ж понял. Ты сказал. Слушай, хочу тебя спросить такое дело. Ты mm -hmm. знаешь э, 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 на, нацизм. Как ты считаешь? Нацистский это лозунг, что Украины нету, Украины не было, и у такой национальности, как Украина, украинец не существует. Почему существует? Когда-то Украины не было. Когда не было. А, значит, Украины не было, правильно? Ну, когда-то не было. Не было. Хорошо, вот смотри. Давай мы с тобой, у тебя есть другой гаджет? нет? А вы когда, а вы, а вы ну, когда подожди, были? ну подожди, ну зачем? Ну давай да, мы с тобой да, разберемся ладно, сначала, просто. ну спокойно разберемся, давай. Видишь, мы с тобой нормально общаемся, без крик. Скажи, как ты думаешь, что раньше было? Украина бы или Российская империя? Империя. Империя была. Ты в этом уверен, правильно? На 99%. На 99%. Хорошо. У тебя есть другой адрес или нет? Ну, могу же взять. Ну, а ну возьми уже. Ну, пускай жена придет вместе с женой. Ну, ладно, я, Я, поверю. я, я поверю. Поверю. Хорошо, да, давай тебе спрошу. Когда было празднование 300-летия воссоединения Украины с Россией? 300 лет Украины, и России. И нет, слушай, внимательно. Когда было... И лет назад ни Украины, ни России не было. Не, не, я же в том же, но я тебе не спрашиваю, что было. Я тебя спросил. Когда было празднование... 300 летие воссоединение. Не знаю, не, не знаю. знаю. Я, но 300 я, лет назад ни я, Украины, ни России не, не, было. Я тебе скажу, было празднование в 1954 году. Это mm -hmm. при советской власти. С какого? 3... 1954 году. Я было, понимаю, было празднование 300 лет. Не, не дурак. 300 воссоединения Украины с Россией. Украине есть 300 лет? Ты меня слушаешь, Ты, или нет? И в 1954-м России есть... не было. Ну, праздник то был? Я не знаю. Я же, ну, я же, ну, я же, ты наоборот сказал? Ну, вот жена, попроси телефон, забей, празднование 300-летия воссоединения Украины с Русией. Ну, это, может, что-нибудь написали там? Нет, -то, там, там, там дело в том, там, там не то, что написали. А источник, источник кто? СССР? Там нет, даже нет. Ну, вот ну вот. послушай внимательно. Даже, да. Там даже не источник, там, ты понимаешь, там есть и марки, есть медали, которые делали э, про воссоединение, там плакаты есть, потом там было 325-летие да. воссоединения Украины с Россией. Ты просто, вот посмотри, я, я же просто тебя спрашиваю, когда было празднование 300 лет, не надо... Я мне... я, я первый раз это слышу. Ну я вот и я же понимаю, что ты первый раз. А ты посмотри, там ты увидишь э, медали, ставит, выплы, ставит розет, такой, ты, не имеет значения, только забиваешь где хочешь в Ютубе, Рутубе, в, в русском, где хочешь. Я посмотрю потом. А ну, потом, а чё, почему сейчас не хочешь? Так был более-менее конструктивный ну, разговор. Вот, жена сейчас поможет. Здравствуйте. Здравствуйте. Может поможет да, жена. Да. Вот вас как зовут? Википедия. Вот, вот, вот. Да, википедия, ну ты не Раз, Википедия. В честь с Соглашение вот. о войска за порогом. О! О! Войска, войска да! В Украину в Украину. Войска, да! Войска, да! Войска, да! значит подожди. Войска, да! Войска, да! Войска, да! Украины да! Войска, не было. Не было. Войска Запорожского, так. состав русского царства. Войска Запорожского. На правах, на правах это Но, хорошо, вот смотри, смотри, Ну, хорошо, смотри, ты же ты ж забивал. На, э, э, тобой... ты, ты, меня старый обманул. Нацист, блин, старый, а? Когда было... Я, пер... подожди, Я сначала хотел на вы, а приходится на ты. Потому что уважение Но теряется. Мы, же договорились, это, это самое. Ты, давай, ты дальше, ну, подожди. Смотри дальше. Нацист, старый, а? Так ты предлагаешь, вот смотри, ты лучше воевать пошел бы, чтобы тебя там... И все, и не было да, бы больше да, тебя и, же, и, и вот таких же, вот как жена ты, вот, рядом, а ты... А такие... потому что вот, вот смотри, ты к войне людей подбиваешь, да, Сарий, ты мудак. Когда? А, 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 а почему Вы... которые не хотят войны? А, да, а слушай, почему? Да я тебе звук выключу. мы с тобой общаемся или нет? Я звук тебе выключу. Мы еще, с этим, мы еще с этим не разобрались. Ты забил, три столетия воссоединения Украины с Россией тебе высветило 1654. А как, меня... называлось, как называлось запорожское казачество в 1654 году? Какое это было государство? Ты меня... Я тебя спрашиваю, какое было государство? у тебя а ну пускай же нас просит, пер, когда было первое правописание Украины, в каком году возникла Украина? Когда ты... Ты все-таки ты тупой, да, ты тупой и знать не хочешь. Кто Посмотри. Был... Посмотри. Украина, 1654 было, Богдан Хмельницкий, это Украина, есть портреты, которые рисовали иностранцы в него, а Российская империя утворилась, создалась в 1721 году, а до того было Московье, и посмотри, герб Киевской Руси, это три зуб, баранты есть, три зуб, и денежная единица Киевской Руси, это гривня, и первые воспоминания о Украине, где пописалось в документах, это 1100 1147 год, ты, вроде 1147 год, Украина писала, Да ты слушай, а не говори со мной так. Ты ж баран в этих делах. Слушай, а тебе не кажется, что Путин работает, что Путин работает на Америку? Ты нацист, старый. Что такое? Я тебя спросил, что такое нацист? Я тебе отвечаю. Понял. Есть ли у вас в Российской Федерации русский православный фашист? Есть, везде есть. Есть, везде я, есть. я понял. Есть, если, если, митинг, ли митинги в Российской Федерации, есть ли или нет? Я спрашиваю, есть ли митинги русского православного фашизма? Молчи, я тебе говорю, старая морда. А, в 1187, -е. я так и думал, Саша, да. Саша, задка. Я 47 и 87, это мне тут запомнить. Да, ты... Ну ты ж... слушай, либо мы с тобой общаемся, От, шановні, яка оце бетлота. Він навіть послухати не хоче, не хоче навіть почитати, коли Україна. Це ж такі бар. Кстати, можна вопрос я тебе задам? Ні. Скільки буде 90% від 90%? Скільки буде 90% від 90%?